Стартер мы откручиваем, значит, вот этот болтик, потом вон тот болтик, снимаем щуп коробки автомат, отцепляем фишку проводов, тут болт откручиваем провода отцепляем и откручиваем два больших болта. Но я думаю, он должен выйти, стартер, сюда. Ну там еще с той стороны провод массы держится. То есть вот он болт. И со стороны большой провод массы. Ну, поехали.